Здравствуйте, милые леди! С вами вновь Ирина Чихачева. Сила, которой обладает женщина, это огромное богатство. Сегодня мы наполнимся радостью, положительными эмоциями, новыми женскими энергиями в медитации «Женская перезагрузка». Сядьте удобно, расслабьтесь. Сделайте несколько глубоких вдохов и выдохов. Успокойте свое тело. Закройте глаза. Почувствуйте, как наливается приятным теплом ваша голова. Тяжелеют веки, расслабляются мышцы лица. Приятная волна начинает окутывать вашу шею, плечи, грудь. Теплый поток проходит в вашу правую руку до самых кончиков пальцев, в левую руку. Тяжелеет ваша спина, поясница, живот над ягодицей. Вы чувствуете, что поток энергии заполняет ваши ноги до самых кончиков пальцев. Все ваше тело легкое, теплое, расслабленное. А сейчас представьте, как через ваши ступни начинает входить активный поток электромагнитной энергии. Он поднимается по вашим ногам, проходит через тело и концентрируется в плотную сферу в центре вашей головы. Почувствуйте и визуально рассмотрите этот сгусток энергии. Начинаем процесс очищения себя изнутри от шлаков, токсинов, деструктивных мыслеформ. Почувствуйте, как сфера начинает медленные вращательные движения в вашей голове и начинает тщательно очищать все пространство. Сфера увеличивается в размерах. Это все деструктивное, как магнитом, притягивается к ней. Отпускается сфера в вашу шею, плечи, забирая всю деструктивную информацию. Очищается ваша правая рука. Сфера уходит в левую руку до самых кончиков пальцев. А теперь она отпускается в вашу грудь. Вы чувствуете активное движение вашей грудной клетки. Посмотрите, как еще более набухла ваша сфера, изменила свой цвет. Сфера спускается ниже груди и начинает тщательно очищать ваш желудок, поджелудочную железу, уходит в район печени, желчного пузыря, перемещается в район селезенки и проходит по вашему кишечнику. Вы уже ощущаете тяжесть своей сферы. Некоторые даже могут почувствовать запах, исходящий от сгустка налипшей грязи. Мысленно уводим сферу в почки, надпочечники. Начинаем очищать от всех болезней, воспалительных процессов и движемся к мочеточникам,
мочевому пузырю, половым органам. А сейчас представьте, как эта сфера разделилась на две части и пошла по вашим ногам. Одна сфера уходит очищать правую ногу, вторая – левую ногу. Очищает наши ноги от тяжести. Очищается каждая венка, очищается костная система. А сейчас почувствуйте мощный сгусток на ваших ступнях. Ноги стали тяжелые, словно оковы на ваших ногах. А теперь мысленно дайте приказ этой деструкции уйти в матушку-землю на переработку. И почувствуйте, как два мощных потока устремились в землю. С каждой минутой вы начинаете ощущать себя легче и легче. Ваше тело освобождается от всего деструктивного, от всех болезней. А сейчас мысленно призовите энергию Вселенной и почувствуйте, как в вас сверху, через 7-ю чакру, входит новый поток чистой, оздоровительной и светлой энергии. Энергии, увеличивающей вашу силу. Энергии, увеличивающей вашу женственность, вашу красоту и ваш магнетизм. Каждая клеточка вашего тела начинает искриться, вибрировать, возрождаться и радоваться. Вы начинаете ощущать легкость, желание петь и танцевать. Энергия наполнила ваше тело и начала распространяться уже за его пределы. И вот уже вся ваша комната засияла, заискрилась, расширилась. Энергии нет предела. Понаблюдайте, как она уже заполнила весь ваш город, всю вашу страну, в которой вы живете, и всю нашу прекрасную землю. И уходит во Вселенную. Вы и Вселенная – единый организм. Ваша душа открыта. Ваши самые сокровенные мысли слышит сейчас Вселенная. Она любит вас и готова вам помогать. Помогать в раскрытии вашей женственности. А сейчас мысленно повторяйте за мной. Моя внутренняя женщина – это тайная и прекрасная, тонкая возлюбленная Бога, которая живет во мне. Моя внутренняя женщина – хранительница всех божественных качеств женщины. Моя внутренняя женщина – сияние абсолютной женственности, абсолютной силы женской природы и первозданности. Моя внутренняя женщина – это идеал истинного духа женщины, чистого света женщины. Моя внутренняя женщина – это моя богиня. Моя внутренняя женщина хранит мою женскую силу, мою красоту, мой женский путь. Моя внутренняя женщина имеет 1000 ликов. Она имеет 1000 вкусов, и она бесконечна. Мир моей внутренней женщины
завораживает меня. Я чувствую силу моей внутренней женщины сердцем, и она обнимает меня светом. Моя внутренняя женщина помогает мне восстановить свою целостность. Моя внутренняя женщина помогает мне проникнуть в сердце женского бытия, соединиться с внутренней женской основой. Я думаю по-женски, я смотрю по-женски, я чувствую по-женски. Целительное божественное присутствие моей внутренней женщины протекает через меня, наполняя все мои слои, плотные и тонкие. Я развиваюсь женским путем, путем любви, мягкости, нежности, гибкости и волшебства. Мой источник силы и энергии – женское начало и Бог. Моя внутренняя женщина дает мне внутреннюю защищенность, чтобы я могла разрешить себе быть открытой и уязвимой по-женски. Я чувствую в себе дух истинной женщины. Я благодарна Богу за то, что я родилась женщиной. Ко мне приходит женский вкус к жизни, женское ощущение бытия. И я всегда с радостью принимаю поддержку у всеобщего женского начала. Я принимаю рождение женщины и то, что мне дано как женщине. Я уважаю волю Бога. Я по-женски сдаюсь ей любовью и доверием. Я могу как угодно усиливать в себе сильные качества, но мое истинное «я» женское. У меня душа женщины, у меня характер женщины, и у меня тепло женщины. Я ценю себя как женщину. Я ценю свое женское начало. Для меня важно в этой земной жизни чувствовать себя женщиной, мыслить как женщина и действовать как женщина. Женственность – это прекрасно. Я женственная, утонченная, интуитивная, нежная, мягкая, верная, гибкая. Я взращиваю, исцеляю, вдохновляю. Так же естественно, как дышу. Я щедрая, дающая и награждающая. Я женщина. Во мне живет суть материнства. Я суть, рождающая жизнь. Я чувственная и парадоксальная. Я таинственная и священная. Я романтичная и мечтательная. Я медитативная и наблюдательная. Я осознанная женщина. Я чувствую себя женщиной. И быть женщиной – это прекрасно. Быть женщиной – это дар. И я наделена им в полной мере. Я поощряю в себе все проявления женственности. Женщина возрождается во мне с новой силой. Каждой клеточкой я чувствую свою женственность. К себе, как к женщине, я теперь проявляю любовь, мягкость, сострадательность и заботу. Женское состояние пробуждается во мне
во всем великолепии. Моя сила мягкая, женская и гибкая. Я полна женской энергии. С каждым днем я становлюсь более женственной. Я разрешаю мужчинам видеть во мне женщину. И я чувствую блаженное женское спокойствие. Я чувствую блаженную женскую радость. Я любимая дочь Вселенной. Я свечусь изнутри волшебным женским светом. Моя женственность под защитой Вселенной. Быть женщиной — это прекрасно, и я чувствую это. Все мои намерения, идущие из глубины сердца, реализуются. Я признаю свою женскую силу. Я пришла в этот мир праздновать свою женственность. Я люблю и ценю других женщин. Я легкая женщина. Я красивая женщина. Я нежная женщина. Я гибкая женщина. Я талантливая женщина. Я мудрая женщина. Я творческая женщина. Я божественная женщина. И я нахожусь в женском состоянии. Мое женское состояние — это легкость, любовь, принятие. Я достигаю своей цели легко и по-женски. Каждой клеточкой я чувствую свою исключительность. Мое женское состояние дает мне мягкую силу и уверенность. Я мудро и своевременно использую все свои женские качества. Мое женское состояние привлекает ко мне людей. Я интересна. Вокруг меня аура женского магнетизма и очарования. Я люблю женщин моей семьи, моего рода, но позволяю себе быть уникальной. Я любимая дочь Вселенной. Я свечусь изнутри волшебным женским светом. Я излучаю женское счастье. Я излучаю спокойную женскую силу. Я излучаю обворожительную женскую мягкость. Мое женское состояние — это моя тихая, солнечная гавань. Мое женское состояние исцеляет душевные раны прошлого. В моей вселенной для меня всегда есть то, что мне нужно. Мое женское состояние — это моя тихая, солнечная гавань. Я легко сбрасываю напряжение и усталость. Входя в женское состояние, я люблю свое женское начало. Там бесконечный запас любви к жизни. А теперь, мои красивые, женственные, открытые, очаровательные и божественные, мы возвращаемся в здесь и сейчас, открываем глаза. Посмотрите во Вселенную, посмотрите на себя, посмотрите на свое чудесное переобразование, посмотрите на себя со стороны, почувствуйте, насколько вам стало легко, насколько вам стало легче. С любовью и с бесконечной благодарностью к вам, Ирина Чихачева.